Так, у нас в работе новая машина Opel Calibra. Ребята не успевают доделать, попросили помочь. Значит, крыша загрунтована. Есть некоторые дефекты, нужно подточить, убрать, перегрунтовать вот эту рамку бокситным грунтом, потому что ржа уже повылезала. Машина еще не эксплуатировалась. Есть шишечки, значит, перегрунтовать, а крышу в черный цвет покрасить, крыло дорихтовать, переварить вот эти два момента, ну и капот под замену. Здесь не видно, потом покажу. Капот весь шпаклеванный, деланный, переделанный. Вот такая работенка.